Здравствуйте, уважаемые подписчики и зрители моего канала «Магия Таро только для мужчин». Сегодня у нас цыганский расклад «Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает». То есть прогноз на самое ближайшее будущее, то, что уже в пути, то, что уже к вам на подходе. Будет 3 варианта. Тайм-коды с указанием времени начала вашего варианта, который вы выберете, будет под видео. Открываете ссылочку, не ссылочку, а просто там нужно открыть, потому что там идет и ссылка на женский канал, и ссылка на Инстаграм, ссылка на Фейсбук, и внизу как раз уже указание тайм-кодов. Это чтобы вы, говорю вам, это чтобы вы находили тайм-коды. Значит, сейчас я выкладываю сразу 3 варианта полностью и начинаю трактовать. А после того, как я сделаю выкладку, вы делаете свой выбор, выбираете свой вариант. Итак, стучит, гремит. Первый вариант. Второй вариант. Третий вариант. На порог ступает. Первый вариант. Второй вариант. Третий вариант. Опа. Сразу 3 карты. Так. Дверь открывает. Первый вариант. Второй вариант. Третий вариант. Расклад готов. Прошу делать выбор своего варианта. Первый, второй, третий. Тайм-коды я сказала. Кто еще не подписался на мой канал, пожалуйста, спуститесь, подпишитесь. Включайте колокольчик, чтобы своевременно получать уведомления о моих новых раскладах. Поставьте мне лайк. Ну и не забывайте писать комментарии. За все эти ваши действия я безмерно вам благодарна. Итак, кто еще не сделал выбор, ставьте на паузу, чтобы спокойно выбрать. А я начинаю трактовать первый вариант. Итак, первый вариант. Стучит, гремит. Карты видны. Так, сейчас мы сделаем, чтобы было все видно. Замечательно. Стучит, гремит. 2 старших аркана. Причем такие замечательные старшие арканы. А в серединке какой-то бардак. 5 жезлов. Вот с нее я и начну свой рассказ, с этой 5 жезлов. Что это такое? Смотрите, здесь 5 персонажей пытаются как-то вот этими жезлами, у каждого свой жезл, одинаковый, как будто одинаковые возможности, одинаковые способности, одинаковые навыки практически у всех. И тут каждый молотится сам за себя, понимаете? Тут нету как будто бы какого-то согласованного действия. А тут как будто вот просто собрались, и тут непонятно, либо они хотят друг друга побить этими жезлами, чтобы как-то вот показать, кто тут самый главный, отстоять свои интересы. То ли они хотят что-то из этих жезлов, какую-то фигуру построить. Есть такое мнение, что они как бы задались целью поставить эти жезлы так, чтобы они выглядели как пентаграмма. Но у них ничего не получается. Вот. То есть вот тут какая-то несогласованность.
каком-то коллективе, возможно, в какой-то семье, в каком-то дружеском, любовном коллективе, в рабочем коллективе, в производственном, учебном, неважно. Где-то, где есть более 3 персонажей, нету, как говорится, какого-то согласия. А что вокруг? А вокруг гармония. Старший аркан умеренность – это прекрасная карта. Все как будто бы само собой делается. Волшебная жидкость из кубка в кубок переливается. Все это происходит под защитой высших сил, ангельские крылья. Все, как говорится, вот само собой все происходит. Жизнь идет своим чередом, все нормально, все гармонично, все спокойно и самое главное, медленно. Ничто никуда не торопится, никто никуда не торопится, никто никого не подгоняет. И вдруг вот тут вот такая ситуация, как будто бы что-то такое происходит, где каждый сам за себя пытается бороться, а дальше еще лучше старший аркан. Ну как, лучше, не лучше, но о чем говорит 21-й аркан мир? Это расширение сфер влияния. Вы знаете, я уж не знаю, что такое к вам идет. Сейчас я возьму пояснение. Но тут как будто бы, как говорится, мирно, спокойно жили. Все у нас замечательно, прекрасно. И вдруг вот такая вот, извиняюсь, мышиная возня. Что-то, кто-то друг с другом. Тут не то чтобы война, тут не то чтобы какое-то сильное противостояние. Больше похоже на какое-то театрализованное действие. Но что-то такое происходит, что далее вы выходите куда-то в новое пространство, в новые взаимодействия, расширяете сферу действия, сферу влияния. Если это, например, в бизнесе или на работе, то если вы там были, например, это возможно даже повышение вашего статуса. Возможно, если вы там руководили какой-то группой, то теперь будете руководить всем отделом. Если ваш бизнес охватывал территориально какой-то сектор вашего населенного пункта, то теперь будут охватывать весь населенный пункт, его окрестности и даже еще больше. Вот тут об этом. Так, давайте мы спросим. Что вот это за пятерка жезлов? О чем она говорит? Что это такое? С чем это будет связано? Либо вы куда-то поедете, либо какая-то командировка, либо какая-то поездка, либо даже будете сидеть на месте в своем любимом рабочем кресле, на своем любимом диване, но будете что-то делать, какой-то прорыв. Согласитесь, что сейчас у нас такое время, мы можем, не выходя из своего кабинета, сделать какой-то прорыв через онлайн, я вот с вами, вот я сейчас тут сижу у себя, вот, и охватываю большую зону. То есть меня смотрят не только в Израиле, где я живу, меня смотрят в России, меня смотрят в моем родном Казахстане, меня смотрят, я знаю, в Германии, меня смотрят в нескольких странах даже, понимаете? А я сижу и никуда не выхожу. Так вот эта колесница, конечно, может говорить, это тоже старший аркан. И это как будто бы не то, что вы сами подорветесь и куда-то поедете, а как будто бы обстоятельства так сложатся, что вы начнете как-то вот делать какой-то, причем это на большой скорости. Тут, понимаете, тут самая медленная карта в колоде, а это самая быстрая, именно в старших арканах. Вот как будто бы обстоятельства вас заставят либо куда-то поехать, либо, как я уже сказала, находясь вот так, как я в своем пространстве, что-то такое сделать, что, как говорится, слух о вас пройдет по всей Руси Великой, как Пушкин писал. То есть о вас узнают. Возможно, вы рекламу дадите, вот. Возможно, вы дадите какую-то скандальную рекламу своего производства или своего дела, или что-то. А возможно, вы отправите резюме
если вы ищете работу, куда. Тут знаете, тут, короче, вот какие-то активные из вот этого вот, какие-то активные действия, в которые будут привлечено несколько персонажей. То есть, возможно, вы расскажете о чем-то своем нескольким персонажам, и они, преследуя свои интересы, заинтересовавшись этим, будут давать информацию, которая вас расширит сферы вашего влияния. Так, все. Ну, больше тут, как говорится, ничего не скажешь. Так, идем дальше. Это так. На порог вступает. На порог вступает у нас вот что. Как интересно. На порог вступает. Вот эта карта говорит о том, что вам прям дают какие-то возможности. Вот, смотрите, вот из облачка ручкой вам дают вот этот кубок, в нем еще и голубка сидит, в клюве у голубки оливковая веточка. Это прям, знаете, как какой-то шанс, какой-то подарок. А вы сидите под деревом, грустненько, печальненько. Вот даже взгляд не бросили на это. Смотрите на 3 опустошенных кубка, типа... Все неинтересно, скучно, не знаю, что делать, все вот так вот. Тут как будто либо присытились чем-то, либо заскучали, либо не видите перспектив. Тут что-то такое. А дальше трансформационная такая карта, и она вот как-то согласовывается. Тут это какое-то как, ну такая более театрализованная, как я сказала, мышиная возня. А здесь уже, я извиняюсь, не до шуток. Здесь уже рушится башня, тут уже персонажи летят вниз головой на землю из башни, понимаете? Тут как будто бы что-то трансформируется. И я бы сказала, происходит что-то ужасное, но я так не скажу, потому что следующая карта прекрасная. Смотрите, узнаете? Вы узнаете? Вот он, этот кубок, в котором сидит голубка с оливковой веточкой в клюве. Видите? И вам его под нос суют, вы не видите. А вот через вот это разрушение, через вот эту трансформацию какую-то, вот он уже вам пришел, и вы уже не можете его взять. А почему не видите сейчас? Почему не сразу увидите? Почему нужна эта башня? Почему нужно пройти через такую трансформацию? С чем связана башня? Вы понимаете, нам судьба иногда что-то дает, мы до того это не понимаем, что это нам. До того это не принимаем, что потом, пока вот что-то не рухнет, мы это не примем в свою жизнь. Так, ну-ка давайте посмотрим. О чем это вообще? О чем это вообще? Смотрите, есть какое-то обстоятельство в вашей жизни, которое вы понимаете, что давно пора сделать. Вот уже давно пора это сделать. Ну вот я еще чуть-чуть постою, еще чуть-чуть подержусь за вот эту свою палку, за этот жезл, поопираюсь на него, пособираюсь с мыслями и силами, и потом, может быть, не сейчас, только не сейчас, я это сделаю. Вот понимаете, тут как будто бы вам вот это дают, сделай это, возьми это, все что угодно. Возможно, вам предлагают какую-то работу более ресурсную. Возможно, у вас есть возможность расширить сферу своего влияния, бизнеса, но вы это дело оттягиваете. А тут вот уже вот очень удобный вам момент, а вы пока не хотите выходить из зоны комфорта. Вы не хотите напрягаться, возможно. Я еще подожду, я еще постою, я еще подумаю. Вот. И тут как будто уже настолько, а нам же не дают стоять на месте. Вообще, мы же не для того пришли, чтобы усесться где-то в зоне комфорта и отсидеться до конца жизни. Фигушки, ни у кого так не получится. Особенно мужчины. Вы вообще пришли в эту жизнь, чтобы все время чего-то достигать. И тут как будто вам давно уже пора вот из этой зоны комфорта. Все прекрасно, в Багдаде все спокойно, все идет своим чередом, я под защитой высших сил, все идет само собой. А вам уже и вот на этом уровне показывают, что пора вот расширять свои границы. И
тут вот уже вам показывает, что если ты не принимаешь вот это, не берешь, то вообще что-то уже рушится в твоей жизни. Так, ну хорошо, я думаю, это понятно. Кто угадал с варианта, тот понимает, о чем тут речь. Кто не угадал, тот не понимает. Слушай, какая тут голубка, с какой-то веточкой, о чем вообще эта женщина говорит. Поэтому, если вот не про вас совсем, досмотрите все-таки до конца, может быть, прояснится. А потом можете посмотреть второй, третий вариант. Так, я продолжаю. Дверь открывает. Опа, опа, опа. Дверь открывает, дверь открывает. Возможно, вы тут должны принять даже какой-то урок или какое-то знание, или получить какое-то обучение. Потому что опять старший аркан Иерофант. Тут смотрите, сколько старших арканов. В раскладе 6 карт. Раз, два, три, 4 из них старшие арканы. Старшие арканы говорят о том, что вы тут сами как будто ничего как бы делать не хотите и не собираетесь. Но от вас уже не зависит, вас уже подпихнут к этому, вас уже, то есть уже обстоятельства сложатся так, что невозможно будет ничего не делать. И тут как будто бы вот да, вы принимаете этот урок, вы принимаете, и как будто бы вы этот урок вас возвращает даже в прошлое, как будто бы это уже типа, может, уже что-то было, может, вы уже это проходили, но именно через это вы опять входите в свою зону комфорта, потому что вот эта вот зона комфорта тоже очень крутая, как будто бы сбылась мечта. Я понимаю, что всем нам хочется, как сильно нам всем хочется вот тут вот сесть на берегу моря и наслаждаться. Понимаете? Берег моря, любимый диван, неважно что, ваша зона комфорта. Но вот мы как бы вот и все наше дело, вся наша жизнь, вся наша жизнедеятельность, она сводится к тому, чтобы по максимуму улучшить качество своей жизни и по максимуму получить исполнение своих желаний и удовольствий. Вот и вот тут вы к этому приходите уже, понимаете, тут вам в руки что-то дается, вот оно, а вы как будто бы не очень-то хотите брать. Или не понимаете, как это сделать. И вот тут вот уже прямо на порог вступает вот эта башня, что даже уже что-то у вас рухнет, вы начнете понимать, что вот эта зона комфорта, она уже теряет свою привлекательность, она уже теряет свою ценность. Потому что то, что было ценно и комфортно вам 10 лет назад, и вы продолжаете в этом сидеть, это уже теряет свою ценность. Пора выходить уже в другое пора выходить. А для этого нужно что-то сделать, нужно что-то принять, хотя бы принять то, что к вам идет само в руки. Еще раз я покажу вам вот эти две карты. Вы видите, насколько они созвучны, насколько вы не хотите смотреть в эту сторону. Вот из облачка вам подают, но пройдет, а вы не видите, вы смотрите вот на старые кубки, где уже ничего нету там, они пусты, понимаете, уже это, и вы только через вот это что-то, угрозу какого-то разрушения или какое-то разрушение, или переоценка, вы поймете, что тут уже пусто, и только потом вы увидите вот этот вот уже, когда он уже увеличился многократно в размере, этот шанс, вы его увидите и, возможно, примете. Почему я считаю, что вы его примете? Потому что тут показано, что да, вы примете этот урок, это как учитель, видите, тут вот прямо вот. Примите его прямо немного даже ностальгируя о прошлом. Вот. И вы опять выходите вот в зону комфорта. Это исполнение мечты, это зона комфорта, это все, как я люблю. Вот так называется эта карта. Я кайфую сейчас, все, как я люблю. Но первый вариант, у вас все хорошо. Вам просто нужно открыть глаза и увидеть то, что к вам идет в руки. Так, все, первый вариант благодарю, я чуть-чуть сдвигаю.
Кто не подписался на мой канал, подпишитесь, поставьте лайк, включите колокольчик, напишите сообщение. Второй вариант. Стучит, гремит. Смотрите, что здесь. Карты, карты, карты. Я хочу, чтобы вы их видели. Стучит, гремит. Какая-то ситуация острая. Вот по тузу мечей, как будто бы вы даже ситуацию эту прояснили. Это уже какая-то ясность. И она требует справедливого решения, справедливого разрешения. Возможно, это у кого-то тут даже, возможно, какие-то тяжбы, какие-то судебные процессы, какие-то, может быть, вот у каждого тут свое может быть. Возможно, вы вот тут вот падает карта, мы ее жданчик называем, семерка пентаклей. Тут ожидание результата. Как будто что-то уже прояснено, что-то сделано, острое какое-то действие по тузу мечей. И вот теперь по карте правосудия, справедливости, вот ожидаете справедливого решения. Вот тут вот в руках весы, и тоже меч, и тут вот туз мечей меч, и тут в руках у богини, возможно, это богиня правосудия, возможно, но не суть, кто это, но тут персонаж, который должен по справедливости решить все, взвешивает, и мечом своим, как говорится, поставить точку в решении вопроса. Вот тут что-то такое к вам идет. Если сейчас еще даже близко этой ситуации нету, то она практически вот уже где-то на подходе, потому что это расклад на ближайшее будущее. Возможно, придется либо бороться за наследство, либо развод, либо даже брак. Возможно, сделали кому-то предложение и ждете ответа. Возможно, судебный процесс даже. Возможно, решение какого-то юридического вопроса. Очень может быть. А возможно, просто на бытовом уровне был какой-то, возможно, даже скандал, возможно, даже какое-то было обострение ситуации, где вроде бы как уже все прояснили, разобрались, и хочется все решить справедливо, правильно. И нужно будет вот этого результата, вот этого устаканивания этого вопроса, извиняюсь за такие слова, которые я употребляю, ну, я, как говорится, в потоке, и вот что мне пришло, то я и говорю. Возможно, человек, для которого это я говорю, это слово хорошо понимает. Короче, вот здесь как бы стучит, гремит, к вам идет ожидание разрешения какого-то вопроса по справедливости. Я думаю, вы поняли. Идем дальше. На порог вступает. Вот это как будто бы, находясь в каких-то сильных ограничениях, вот тут вот под вот этим тузом мечей, вот такая тоже мечевая карта, восьмерка мечей. Это какие-то самоограничения, связаны руки, ограничены движения, завязаны глаза. Как будто бы вот тут ситуация как бы требует прояснения, и как будто она на стадии прояснения уже, но и вы ждете вот этого вот решения, как все будет. Но здесь как будто бы вот прямо на пороге у вас опять как будто бы вы входите в какие-то иллюзии. Опять вы сами, это самоограничение, это никто вас не связывает, никто вам глаза не завязывает. Вы сами так хотите, вам так почему-то удобно находиться в иллюзиях, находиться в ограничении. А что я могу? Вот типа, а что я могу с этим сделать?
Вы не хотите развязать глаза и увидеть вещи, увидеть ситуацию такой, какая она есть на самом деле. Вам хочется ее видеть вот такой. Типа, да что там, Господи, вон всего сколько много, вон какой богатый выбор, вон сколько у меня возможностей. Это иллюзии. Это иллюзии. На самом деле все не так. Это карта иллюзий. Это карта каких-то мечт несбыточных. Вам лучше сидеть и мечтать, чем что-то сделать. Как будто бы. Как будто бы вот тут вот вроде что-то требует прояснения, разрешения, по справедливости. Вот. И вы сидите в ожидании. Само ничего не решится, потому что вы как будто бы ничего не предпринимаете. Ну, вот тут вот дальше идет прекрасная карта, 4 жезлов. Это, знаете, это какая-то стабильность. Но пугает то, что вы видите, эта стабильность какая-то красивая, она как будто бы не настоящая, она как будто бы тоже иллюзорная. Вроде бы 4 жезла, вроде бы 4 угла, вроде бы устойчивая конструкция, но она какая-то прозрачная, она какая-то вот такая вот какая-то игрушечная, детская, тут веночки праздничные, тут какая-то поляна из фруктов, цветов, и тут персонажи с букетиками, типа веселится и ликует весь народ, и все. Она созвучна вот с этими мечтаниями, как будто бы что-то, о чем это? Я не могу так это оставить. О чем это вообще? Что за иллюзии? Что за ограничения? О чем это вообще? Второй вариант. О чем это вообще? Какого справедливого решения требует ситуация? Разбитое сердце. Тяжелый травмирующий опыт. Ой, мужчины, что бы там ни происходило, если есть ситуация какая-то болезненная, и вам кажется, что она разрешится, что все равно по-любому все будет хорошо. Ну вот же я же вижу, что вот все может хорошо быть. Сама она не решится хорошо. Не решится. Вот эта стабильность, она не настоящая. Она какая-то недостаточно устойчивая, эта стабильность. А почему? Почему? В чем причина? Потому что справедливость нужна. Вот он, пожалуйста. Старший аркан справедливость повторяется. Весы, меч. Все взвесить, принять решение и что-то отсечь. Если находитесь в треугольнике особенно, есть жена и есть еще одна женщина, то тут вот эти иллюзии отбросьте. Тут придется вопрос решать. Придется решать вопрос и делать выбор. Если у вас в бизнесе или в работе тоже какой-то травмирующий такой есть момент, что нужно с чем-то решать, вот, а вы оттягиваете, вы не решаетесь, мы подождем, может и так пойдет, может и так сойдет, то тоже тут ситуация требует какого-то решения. Если вы ждете решения какого-то судебного вопроса или что, и вы надеетесь, вы в мечтах, что все само собой решится в вашу пользу, само собой в вашу пользу не решится. А что делать? А что делать? Все решится по справедливости, ну а что делать? Чего-то недостаточно, чего-то не хватает, чтобы все решилось в вашу пользу. Вот чего-то не хватает. Чего не хватает? Ну, расскажите нам, что ли? Вот этого не хватает. Вот то, что выпало. Вот этого не хватает. Вот опять туз мечей. Решительных действий не хватает. Информации не хватает. Это еще и ясность. Это ясность, это информация. Информации не хватает. Вы не все знаете. Вот про эту ситуацию, травмирующую, тяжелую, вы не все знаете. Нужно все прояснять и решительно действовать. Так, дверь открывает. Смотрите, вот это говорит о том, что ситуация вас заставит поставить границы какие-то, защититься, возможно, не торопиться с действиями,
собраться с силами, собраться с мыслями, собрать информацию. Вы прекрасно понимаете, что надо действовать. Вы знаете. Но вы как бы не готовы, потому что не хватает тоже информации. Но тут вот этот персонаж говорит: да, я это сделаю. Я знаю, что надо сделать. Сейчас соберу информацию, соберусь с силами, с мыслями, и я это сделаю. И дальше император. Я думаю, это вы. Вы выходите в свой ресурс прямо по судьбе. Колесо фортуны. 2 старших аркана. Смотрите, 2 раза упал аркан старшей справедливость. Вот тут что-то такое. Я беру еще подсказочку. Что здесь самое главное? Второй вариант, тут какая-то у вас критическая, серьезная ситуация. Критическая. Вы знаете, это может быть даже что-то на бытовом уровне решается. Такое вот. Но как будто бы вам не хватает информации, как правильно решить. И вы пускаете что-то на самотек, типа у меня всегда все получалось и сейчас получится. А вам тут вот подсказка, что нет, надо разобраться и надо что-то сделать. Так, что? Да, мутно и туманно. Луна – это скрытая информация, это что-то скрыто. Включено несколько персонажей вот этого все. Тут какая-то такая вот, как будто бы тут более 3 персонажей заинтересованы вот во всем этом. И каждый гнет свою линию, каждый отстаивает свое. Вам с этим нужно разобраться. Кому что надо. Повешенный. Вы вообще вы в этой ситуации жертва. Из этой ситуации нужно извлечь пользу. Вот как бы подвесили, не решается она по справедливости ситуация. Подняться надо над этой ситуацией. Вот как вот висит человек сверху, вверху висит и смотрит прямо кверх ногами, вниз головой он висит, смотрит на ситуацию, которая внизу, вот она, он смотрит на нее сверху, и тогда ему открывается информация, и он понимает, вот это вот чего не хватает понимания информации, как решить этот вопрос. Вот это вам идет, вот это прямо уже стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает, вам уже вот просто назрело это все, приподняться, посмотреть, все отодвинуть, собрать информацию, разобраться и решить этот вопрос по справедливости. Так, второй вариант, ну вот тут как-то так. Благодарю, кто не подписался на канал, подпишитесь, поставьте мне лайк, включите колокольчик, напишите комментарий. Так, третий вариант. Стучит, гремит. Вот это круто. Ну, ничего себе. Смотрите, как интересно. А карта успеха, карта победы. На белом коне, в лавровом венке въезжаю куда-то въезжаю. И мне все кричат: браво, браво, ты наш герой. Это про вас. Возможно, вы чего-то достигнете прямо вот в ближайшее, какой-то ждет успех. Обратите внимание, тут персонаж на белом коне. И тут персонаж на белом коне. Это старший аркан Солнца. Солнце – это тоже успех, это тоже счастье, это тоже радость. И тут еще изображен ребенок на коне. Тут все что угодно можно. Возможно, у вас родится ребенок. Но, смотрите что. Тут как бы эта карта подтверждает эту, что да, вот какой-то происходит, прямо вот уже к вам идет какой-то успех. А дальше вот эта карта, эту карту мы называем карта вора. Это какая-то хитрость, какой-то обман, какая-то, возможно, нечестность, даже подлость. Понимаете? Вот тут надо быть внимательным, чтобы вот этот ваш праздник жизни никто не украл. Почему я именно так сказала, я не знаю. Потому что вот так сказала. Просто так я ничего не говорю.
у вас действительно к вам идет какое-то достижение. И тут вот это ваша прям характеристика. Вы мужчина-достигатор. Вы достигаете своих целей, больших ли, маленьких. Любое, чего мы по жизни достигаем, это наше. Мы достигаем. Но вот тут вот есть что-то, как какой-то персонаж, не персонаж, ситуация какая-то. Как будто бы вы достигаете, вы приходите к чему-то, но это уходит куда-то в какую-то... Возможно, какой-то персонаж-вампирчик рядом с вами сидит, который все обесценивает, чего бы вы ни достигли, а он обесценивает это все. Но это все что угодно может быть. Возможно, это ваша женщина. Возможно, это ваш какой-то друг-товарищ. Вот вы сделали вот это, вы как бы это... Да что ты там сделал? Ну и что? Подумаешь. Вот тут вот очень сильно похоже на это. Очень сильно. Давайте мы спросим, что это вообще? Что это тут рядом с такими прекрасными двумя картами пригрелось какое-то чудо? Семерка мечей. Карта вора. Ворует энергию, ворует ваш праздник жизни. Когда вы чего-то достигли, а он ворует. Ворует, возможно, тем, что обесценивает. А возможно, и как бы вы зарабатываете, а человек этим пользуется. Не успели вы денежки заработать, у вас попросили взаймы. А ну-ка, дай-ка нам. Нам больше нужно, чем тебе. Так, о чем это? О какой-то силе. Сила женская. Вот так, еще понятнее, попонятнее нам. Тут как будто бы какой-то есть персонаж, он довольно силен, этот персонаж. Тут даже, ну, мужчины, вы в это не особо верите, тут даже похоже на какое-то магическое воздействие, потому что этот персонаж за вами неустанно следит. Вы у него как бельмо в глазу. Прошу прощения, опять, какими-то я не своими словами объясняю, но раз они ко мне приходят, значит, они будут понятны вам. Смотрите, что. Человек вас отслеживает, человек к вам близок, он вас видит, он вас за вами следит, и как только вы что-то такое получаете, ему тут же нужно либо это обесценить, либо это у вас хотя бы частично отнять. Потому что... Что за ресурс он отнимает? Ну тут человек настроен вообще решительно, вплоть до полного разрушения чего-то в вашей жизни. А кто это? Мужчина или женщина? Мужчина. Мне больше говорят, что это либо мужчина, либо это женщина, знаете, такая с мужским характером, такая, знаете, крутая тетка. Это даже может быть ваша мама. Вы чего-то делаете, чего-то достигаете, а она все недовольна, и все, даже ваши заработки, и все как в прорву уходит. Может, ваша жена, тоже так может быть. Может быть, ваша начальница на работе. Но это больше мужчина. Это больше мужчина все-таки. Короче, вам виднее. Вот с кем совпало, вам виднее. Но тут есть какой-то персонаж, который ваши победы обесценивает. Если вы этого не чувствуете, обратите на это внимание. Ну вот, что вас, может, это вас утешит, вам идет успех, который кто-то уже поджидает вместе с вами. И он обязательно что-то оттяпает. Идем дальше. На порог ступает. Третий вариант. На порог ступает. На порог ступает, несмотря на эту ваш успех, вы опять впадаете вот куда, в грусть, печаль. Не видите, вот тут вот опять что-то опрокинулись кубки, опять вы не видите каких-то перспектив, вроде бы, вот
хотя они есть. Тут прям в этой колоде вообще шикарно прорисованы вот 2 кубка, вот какой мост, какой замок. Это все ваши возможности, понимаете? Вы очень фартовый мужчина, вы достигатор. Вот. Да, вот как будто бы, да, попадаете в такую ситуацию, что вот как будто не видите. Но потом опять выходите в ресурс. Вот эта карта какого-то взаимодействия такого хорошего, то есть вы востребованы. Вы или профессионал в чем-то очень хороший, что вы всегда востребованы. Вот тут вот стоят заказчики, а вот тут вот мастер, профессионал выполняет работу. Вот тут вот что-то такое. И тут опять вот этот вот паш мечей, уже был он у нас, и я вам говорила, кто-то за вами все время следит, кто-то ждет, вот кто-то в результаты ваших достижений прибирает к рукам. Возможно, вы на кого-то работаете, вот. Возможно, вы работаете по найму работаете на кого-то, и вашими талантами, вашим профессионализмом пользуются, обогащаются за ваш счет, но вы не получаете достойного вознаграждения. Вот тут очень может быть такое. Очень может быть такое, третий вариант. Хорошо, дверь открывает. А вы знаете что? Прямо идет какая-то трансформация. Вот тут обратите внимание, вот в этой колоде ведьм, как выглядит 13-й аркан смерть. Вообще, эта трансформация не из легких. Очень трудно сделать это, принять это решение и сделать это. Это как умереть и родиться заново. Вот тут смотрите, за персонажем 2 двери. Одна дверь уже глухо закрыта, а вторая уже вам приоткрыта. Иди туда, иди туда. Для этого только один взмах меча разрубил этот канат, который препятствует. Он уже почти разоблачен. По крайней мере, я вам это уже сказала. Сделай один взмах меча, убери это препятствие и иди в открытую дверь. Дверь вам уже открыта. А дальше идет стабильность. 4 жезлов – это стабильность. И обнуление, выход в новое. И что? И что? Прорыв, успех. Смотрите, старший аркан колесница какой красивый в колоде ведьм. Ведьмочка мчится на мотоцикле к своему успеху. Короче, ребята, третий вариант. Есть что-то, какое-то обстоятельство, которое крадет ваш ресурс. Возможно, это даже не человек, а то место, где вы продолжаете находиться. Возможно, вы уже давно выросли из него. Возможно, вам давно пора из вашего Мухосранска уехать в другое место. Понимаете? Вот, потому что там все как в прорву уходит, там все, ваши достижения обесцениваются, потому что никто ничего этого не понимает. Возможно, вам пора с кем-то расстаться. Возможно, вам пора съехать из родительского дома и начать жить самостоятельно и строить свою жизнь, если вы молодой мужчина. Возможно, вам просто нужно одну дверь закрыть, другую, которая вам уже открывается, и в нее пойти. И обнулиться, и сделать вот такой прорыв. Это, вот тут вот вы будете получать вот это, вот он, ваш успех, и им пользоваться, наслаждаться. Не будет вот этого обесценивания. Фу, да, благодарю. Надеюсь, что-то я вам подсказала. Всегда благодарна вашим лайкам и вашим комментариям. Пишите. Пишите, что так, что не так. Пишите запросы на новые мои расклады. Я всегда откликаюсь. Всего вам самого прекрасного. Будьте здоровы и счастливы.